Я долбанулась башкой о березу, какая же темень. Я матерясь задираю башку, я затыкаюсь, ух ты. Под огромным котом напрягается ветка, и время огибает его, тормозит и уходит в кусты. Извините, ему говорю, мне вот скоро полвека. Я иду издалека, но ныне не вижу пути. У меня за спиной больше нет одного человека. И теперь я не знаю, куда мне отсюда идти. И признаться еще, я не помню, откуда пришла я. И признаться еще, хреновато мне ныне до слез. Шлап ты в жопу, ответил мне кот со своими делами. Вон туда на кусты, оттуда по полю насквозь. Ну пошла я в хорошей своей белоснежной рубахе. Заблудилась, замерзла, пришла к водоему, и что? Разве что полежать у воды, умирая от страха. Что не будет уже у меня никакого потом. Но потом рассвело, в золотом океане горели огоньки или рыбки, или, может, какие цветы. Подо мной напрягалась упругая ветка, и время огибало меня, а потом убегало в кусты. Огибало меня, а потом убегало в кусты.